Доброго здоровья, друзья. И снова с вами лохматая душа. Подобрали мальчика. Дали объявление. Но оказывается, наше объявление не первое. И про этого мальчика уже 3 месяца пишут везде, где только можно. В результате ребенок у нас. Красивый, хороший мальчишка, бывший домашний. Удивительно, что за 3 месяца хозяин так и не увидел его по всем объявлениям, по рекламам. Мне кажется, если бы хотел найти, нашел бы. Ну что, мой хороший? Что, мой маленький? Сейчас будем смотреть, что с тобой. Сказали, что что-то с лапками. Так, ребят, все, мы едем. А еще подобрали кошечку. Хорошо, что у нас с собой была переноска. То есть сегодня у нас и собака, и кошечка. Так, девчонки, что, едем в приют, будем там осматривать сами. Денег у нас нет на осмотр. Реально, денег на осмотр нет. Друзья, звонки нам поступают постоянно. То там беда, то там. Сегодня, посмотрите, какая жуткая погода. У нас идет снег. А на ступеньках администрации лежит сбитый пес. Плюс, как только мы вышли, начали загружаться, увидели еще кошку. Тоже покусанная и тоже несчастная. Ребят, наш мальчик вчерашний чувствует себя хорошо. Все, да. Немножко хромает на лапу, но все хорошо. Очень худенький. Нам позвонили, мы за ним приехали. К счастью, ребенок не поломан. Просто истощен. Удар вышел скользящим. Его просто оглушило. Это к счастью. И теперь, ребята, мы ищем ему дом. Друзья, нам позвонили. В Пешково лежит собака. По первым признакам у нее сломана лапа. Пес огромный. Девочки, которые его увидели, пытались его кормить. Он хапает, все прям жутко. Сейчас, ребята, будем искать, где собака. Вон она. Вот. Ну что, малыш, как себя чувствуешь? Что, мой хороший? Держи. Вот так. Сейчас, мой хороший. Сейчас пусть. Вы его забрать хотите? Чего, не лапа, говорите, да? Да, вчера он нормальный был. Так, ну хромает? Да нет, он нормальный. Малыш, повернись ко мне. Зайка моя. Все, мы едем. Хорошо. Сейчас, мой хороший. Да, ребята, такое ощущение, у него на мордочке немножко кровь, на боку. Похоже, что машина его сегодня стукнула, но, слава богу, скорее всего, был просто удар. Перелома нет. Хороший, добрый пес. Просто весь измочаленный.